впереди день с персонажем щенячьего патруля. Пора вставать! Чтобы разбудить щенка, погладь его несколько раз, проводив пальцем по шерстке. Ура! Новый день заданий и приключений! Пойдем готовиться! Как и ты, щенки начинают каждый день с важных дел. Приступим! Коснись синей иконки с миской, чтобы покормить щенка. Полезный завтрак поможет набраться сил на весь день. Лови падающее лакомство, передвигая миску влево и вправо. Миска полная! Пора завтракать! Щенку пора чистить зубки. Коснись тюбика с зубной пастой. Коснись зубной щетки у раковины и почисть щенку зубки. Води щеткой вверх-вниз. Води щеткой вперед-назад. Води щеткой по кругу. Готово! Мы почистили все зубки до одного. И никакого кариеса. Щенку пора мыть лапки. Коснись синей иконки с лапкой. Намочи щенку лапки водой из-под крана. Коснись бутылочки на раковине, чтобы выдавить... Ух ты, сколько пузырьков! Лапки... Пора вытереть лапки. Коснись полотенца и поводи им взад-вперед по лапкам. Мои лапки так чудесно пахнут! Щенка нужно хорошенько расчесать. Коснись расчески. Коснись расчески у раковины и расчеши щенку шерстку. Коснись расчески и поводи ей по взъерошенной шерстке щенка. Коснись расчески и поводи ей по взъерошенной. Приятно и на вид неплохо. Прежде чем одеваться, узнаем, какая сегодня погода. Посмотри на экран, чтобы узнать погоду в бухте приключений. Какой солнечный сегодня денек! Коснись! Щенку нужно одеться. Коснись стрелки, чтобы перейти к следующему заданию.
роскошный вид! Готово! Наш щенок к делу готов! Пора отправляться на базу, чтобы получить задание. Коснись синей иконки со смотровой башней. Мэр Гудвей заказала специальный костюм для Цыпалеты, но почтовый фургон сломался. Он стоит рядом с пляжем. Отправляйся туда, забери костюм и отвези мэру Гудвей в мэрию. Хоть снег, хоть лед, помощь придет! Сверни налево. Так держать, умница! Прямо! Уже недалеко! Отлично водишь! Прямо! Так держать, умница! Я вижу кого-то сбоку от дороги! Молодец! В твоей коллекции появилась еще одна Цыпалетта! Какой забавный костюм! Прямо! Так держать, умница! Отвези костюм мэра Гудвей в мэрию. Я помчусь быстрее ракеты! Сверни налево. Уже недалеко. Отлично водишь. Сверни налево. Да, это верное направление. Молодец. Сверни налево. Уже недалеко. Отлично водишь. Прямо! Так держать, умница! Мэр говорит, что Цыпалетта элегантна как никогда. Спасибо за помощь! Поиграем немножко перед сном. Проведи по летающей тарелке, чтобы бросить ее щенку. Обожаю эту игру! Перед сном щенка нужно искупать. Чтобы искупать щенка, коснись синей иконки с ванной. Перед сном щенка нужно искупать. Перед сном щенка нужно искупать. Грязи как не бывало. Касайся пузырьков, чтобы они лопались.
грязи, как не бывало. Косачьи пузырьков, чтобы они лопались. Ям! Грязи, как не бывало. Касайся пузырьков, чтобы они лопались. Ям! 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 Здорово! Пузырьков не осталось и грязи тоже. Коснись фена, чтобы высушить щенку-шерстку. Коснись стрелки, чтобы перейти к следующему заданию. Коснись стрелки, чтобы перейти к следующему заданию. Люблю ванну с пузырьками. Коснись синей иконки с миской, чтобы покормить щенка. Был денек. Проголодался наш щенок. Лови падающее лакомство, передвигая миску влево и вправо. Миска полная, пора ужинать. Оближешь. Коснись синей иконки с одеждой, чтобы открыть шкаф. Коснись стрелки, чтобы перейти к следующему заданию. В такой пижамке спится сладко. Щенку пора чистить зубки. Коснись тюбика с зубной пастой. Коснись зубной щетки у раковины и почисть щенку зубки. Води щеткой по кругу. Води щеткой вверх-вниз. Води щеткой вперед-назад. Готово! Мы почистили все зубки до одного. Мои зубки так и блестят. Щенку пора ложиться спать. Коснись синей иконки с кроваткой. Коснись кроватки щенка, чтобы уложить его. Коснись выключателя, чтобы потушить свет. Добрых снов! Спи крепко!